с такими уж точно пошел бы в разведку. А сказано о каждом из нас. Думаем, что все пройдет мирно, без эксцессов. Арендовали автобус и приехали. А у вас вот символика, я думаю, кульки оппозиционного блока, это партия организовала? Я думаю, и раз шарики у нас, то, наверное, же она. Были накануне заявления некоторых праворадикальных организаций. Я думаю, что вот именно они против мира и единой Украины о том, что они будут мешать. Но мы защитим правду, защитим память и мы защитим наших ветеранов. Особо не пишуйте, ребят. Все нормально. Хто на то? Тетушня однозначно, а допомагали їм чи, чи Беркут, чи хто. Вони нас почали тиснути, а ті тис за них почали висказувати. И пока было замешательство, вот дети и, и, с ихней стороны. Да кулаком а? по лицу просто приехало, на и все. И кто конкретно? Тетушки. Конкретно ребята спортивные телосложения с оранжевыми квадратами на груди. Что означает квадрат? Ну поясни, будь ласка, да, нам цикаво. Любовь окружающему населению, ко всем людям. Я таким образом проявляю свою работу. А я вас звати? Меня Антон зовут. Да. С Днем Победы! Спасибо. Александр Юрьевич, а кто эти люди с оранжевыми а, наливками на футболках вот в вашей колонии? Они били Атошников. Я не понимаю, о чем вы говорите. Правильно. До 10 пострадавших Одного забрала скорая, одного отвели в приемное отделение Мечникова. И остальные сами оказали первую помощь. Они. А какие травмы были? Просто рассечение брови, рассечение губы. Два черепно-мозговая травма. Чем-то ударили перед, ну, то ли дубинкой, то ли ногой. Глаз из-за того, что э, вроде как попал газ. Obrigado.